Ребята, я буду вас учить считалкам. МС Зая, МС Зайчик, а ты знаешь считалку про себя? Легко и просто, зайцем маленького роста. Тогда слушаем. Тогда слушаем. Слушаем. Тогда слушаем. Легко и просто. Легко и просто. Раз, два, три, четыре. Меня грамоте учили. Ни читать, ни писать, только по лесу скакать. Я скакал, себе лапы я сломал. Меня маменька ругала и за доктором послала. Доктор едет на свинье, балалайка на спине. Балалайка загремит, меня доктор забронит. Балалайка не гремит, меня доктор не бронит. И просто. А ты баты? Шли солдаты. А ты баты? Вы куда? А ты баты? На базар. А ты баты? Вы по что? А ты баты? Повез. А ты баты? Вы кому? А ты баты? Мы коню. А ты баты? Где ты взял? А ты баты? Я украл. А ты баты? У кого? А ты баты? У слона. А ты баты? У какого? А ты баты? У большого. А смешную знаешь? Слушайте, Карл Иваныч с длинным носом подходил ко мне с вопросом: чем помазать этот нос, чтобы больше он не рос? Вы возьмите канифоль и помажьте его вдоль, а помазавши потом ковыряйте долотом. Вы купите себе муху, приложите его к носу, Бенни, кики-маки, буль-буль-буль, каляки-шмяки, бах-бах, пушки-бах, в облаках.